Скажи мені, хто ти типу по гороскопу? Козиріг, якщо я не помиляюся. Козиріг? Зараз я тобі дещо прочитаю. А. О. Слухай уважно: обставини сьогодні вимагатимуть відповідальності і надійності. Звісно, ми програму знімаємо. Так. Вам важко буде добитися гармонії між бажаним і дійсним положенням вашого матеріального добробуту це, і фінансів. Це у мене постійно, та нічого нового та? та нічого. Ну, чекай, я тобі ще цікаво прочитаю. Багато сфер життя можуть постраждати через фінансові складності у цей день. Я тобі скажу, це не тільки у мене, це у любого. Артем, ну ти будь-що візьмеш і все зіпсуєш. Слухай далі дуже сильно може заважати зайві спроби вести світське життя. Не можна одночасно служити Богові і мамонні. Потрібно навчитися реально оцінювати свої можливості і перспективи і не розпорошуватися. Ну з цим важко не погодитись. Це в гороскопі написано? Так, да, Це в гороскопі написано от. на сьогоднішній день. Це в теми. Та треба. Я думаю, це буде цікавою темою сьогоднішнього mm -hmm. нашого спілкування з глядачами. Я згідний. Щиро вітаємо вас, дорогі глядачі. На програмі є проблема з вами знову ведучий Олег Алєксєєв та Артем Щербанюк. Нагадуємо на нашій програмі. Ми намагаємося розглянути різноманітні проблеми, які виникають у нас особисто перед нашим суспільством, і розглянути їх обов'язково через духовну призму, але незалежно від наших політичних, національних чи релігійних уподобань. Ну і відразу, окрім гороскопу Артема, який ви щойно чули. Я прочитаю дуже цікаву інформацію. Засоби масової комунікації всі без винятку загорілися любов'ю до астрології. Дня не проходить, щоб не прочитати, почути або побачити чергові популярні гороскопи на день, тиждень чи місяць. Як до цього ставитися? Довіритися астрологам, незважаючи на ряд провалів їх широкомовних прогнозів, або сприймати все не більше як розвагу. Втім, як то веселіше живеться, коли знаєш, що причина невдач не в тобі, мовляв, що поробиш так, розташувалися зірки чи то пак планети. Нехай вони і відповідають за все. Саме це сьогодні буде темою нашої програми. Є багато людей, які розпочинають свій ранок ем, не з кави, а з гороскопу. І цікаво, що ці люди можуть при цьому сповідувати віру в Бога. Або ще цікавіше, люди не сповідуючи віру в Бога, вважаючи себе невіруючими, атеїстами, навіть вірять гороскопам і гаданням. Давайте і про це поговоримо. Сьогодні сьогодні у нас в програмі цікава людина. Вона теж захоплюється зорями. Правда, можливо, не астрологією, але тим не менше любить зорі і всесвіт, і все, що з цим пов'язано. У нас в гостях буде керівник церкви Адвентистів сьомого дня на території Харківської, Запорізької та Дніпропетровської областей України, пастор з двадцятилітнім досвідом роботи, також бакалавр Богослів'я. Ми запрошуємо сюди, Молчанова Сергія Борисовича. Будь ласка, запрошу. Угу. Присідайте, Сергій Борисович. – Ще Ради вітаємо вас. Бачити у нашій студії. Дякую. Так, Сергій Борисович, от перше запитання так по цій новині, такій, як Олег сказав. Як ви прокоментуєте таке захоплення? Ну, я думаю, це наше, яке, то Много лжи предлагает человеку, и мы видим это не только в астрологии, но и в средствах массовой информации, из которых вот взята эта цитата. Потому что сама астрология ⁇ это уже наука. Почему? Потому что слово астрология, оно состоит из двух греческих слов. Это астер и логос, что астер это звезда, логос это выражение или говорить. То есть само понятие говорит о том, что говорят звезды. Uh -huh. Но мы знаем, что звезды не говорят, <с> поэтому в основном они говорят воображение людей, которым можно манипулировать каким-то образом. И эта система манипуляции ей уже тысячи лет, потому что сама астрология возникла в Вавилоне. Там были такие храмовые комплексы, которые назывались Исагилла, в которых воспитывали жрецов, которые потом разъезжались по всему миру и проповедовали учения Вавилонской, Вавилонской империи. И вот астрология занимала одну из важнейших ну, ниш этих учений. Почему я говорю, что астрология ⁇ это лжеучение, лженаука? Потому что во времена Вавилона Древнего могли видеть люди невооруженным взглядом всего 5 или 6 тысяч звезд. Это факт. Невооруженным взглядом больше звезд мы не увидим. И сама астрология, она подразумевала как наука, которая определяет воздействие звезд на судьбу человека. И мы знаем, что действительно окружающий мир влияет на нас, потому что мы тоже состоим, мы и духовные, и душевные существа, и материальные. У нас есть вода, у нас есть жидкости, в нашем организме есть кровь, которая в основном состоит из воды. И мы знаем по приливам и отливам на Земле, что сама вода реагирует на Луну, на Солнце. Но Библия говорит, что днем Солнце не поразит тебя, и Луна ночь. То есть и сама Библия подсказывает, что какие-то воздействия есть на физическом уровне. Конечно, мы живем в этом окружающем пространстве, но астрология предполагает не физическое, а духовное воздействие звезд это интересный момент. Да, mm -hmm. то есть это да. трошки разные конечно В частности, физиологический вплив, а mm -hmm. тут идем о про духовный. Mm -hmm. вплив. И ложность этих выводов заключается в том, что, опять же, говорю, что астрологи, астрологи свои высказывания строят на 5-6 тысячах звезд, ну, которые может увидеть глаз. Но современная наука говорит, что э, уже есть миллионы галактик. Современные спутники, которые бороздят, как говорится, просторы Вселенной, говорят, что есть миллионы галактик. И сам Млечный Путь это система, в которой находится и наша Солнечная система, но ученые предполагают, что диаметр Млечного Пути это 100 тысяч световых лет. То есть от одного конца Млечного Пути до другого свет должен лететь со скоростью света, он должен лететь 100 тысяч лет. Поэтому астрология оперирует капли в океане. И поэтому по этой капле определять, что из себя представляет океан, это уже ложь. У нас тут был миссионерский молодежный конгресс, и нам давали такие маленькие пузырьки с водой из озера Байкал. Такие маленькие. Я думаю, что там можно определить об озере Байкал по этой капле из этого озера. Но я думаю, о всем Байкале мы и даже полдесятых процента ничего не скажем. Так и астрология. Она по-малому питається говорити, що что... потім астрологи не, не учитують у тих мільярдів зв'язків, які теж этом працюють, как-то во Вселенной. Ну, Или... але як ви самі да. кажете, Сергій так. Борисович, Поэтому... але дивіться, все-таки невже можна так однозначно сказати, що це все неправда і це обман? Адже дуже часто різні люди знаходять для себе реально, здається. Те, що з тобою стається, буває, що ти не віриш в це, а прочитав. А воно потім, протягом дня, чи то тижня, чи то місяця, все сталося от буквально ну, один в один. Mm -hmm. Невже це просто у, у житті багатьох сотень тисяч людей? Невже це просто співпадіння? Чи не занадто богатую. Я понимаю вас, и в этом, как говорится, есть рация. В чем? Что, как я уже сказал, само понятие астрология, то есть звезда говорит, хотя она молчит, говорит о том, что за звезду говорит мое воображение. Если это воображение правильно сформировать, правильно в плане того, что если кому-то это нужно, то даже глядя на любой предмет, вы можете в нем, в своем мозгу, многие вещи уже, как говорится, представить. Поэтому астрология это наука, которая формирует мышление. И вот из этой форм... и вот то, что каждый день даются астрологические прогнозы, и ну, современная психология говорит о том, что мышление формировать можно. Оно уже формирует нас в каком-то плане. Причем астрология очень тонкая наука. Вот вы сегодня прочитали прогноз, в котором... Да, ну вот на этот прогноз, ну чем поганый? Да. Как э, в этом прогнозе мне, особисто, ніби, по моему, по зерце, под которой я, я родился, так как рахуется не можна служити Богу і мамоні. Мені сказали, ну як не погодитись? Звісно, да, Поэтому она учитывает все черты характера. И мы люди многогранные, и каждый, читая астрологический прогноз, что-то свое увидит. И если хорошо это все сформировать и сделать определенную рекламу, и как-то воздействовать на разум, то можно из этого маленького увидеть, что это вся твоя жизнь. И, в общем-то, это своего рода программирование. И я еще что хотел сказать, что Библия говорит, что со звездами э, связано и падение Люцифер. Поэтому к звездам есть серьезный подход, потому что мы знаем, что Люцифер, во всяком случае, в нашем синодальном переводе сам назван звездой или деницей, в переводе с древнеславянского это сын Зари, то есть утренняя звезда. Поэтому за звездами стоят духовные миры, и за вот этим формированием людского сознания в астрологии стоят духовные миры. Я хотел бы сказать больше, астрология это одна из подразделов оккультных наук. Слово оккультас в переводе с латинского означает «тайный» или «сокрытый». Это целый ряд наук, которые предполагают, что ну, люди, которые связаны с этими науками, они открывают дверь в духовные, невидимые и тайные миры. И вот астрология — одна из частей этих э, миров. И адепты оккультизма и астрологии, в общем-то, они получают свои знания в результате каких-то психологических изменений сознания. Не так просто стать астрологом, но тот, кто профессионально этим занимается. У человека должно, как и в оккультизме, у человека должно произойти что-то. Он должен пройти фазу, в которой его сознание уже подчиняется какому-то другому сознанию. Как в этих всех оккультных науках говорятся, духу учителю. Поэтому все астрологи, которые профессионально этим занимаются, я читал их биографии, это люди, которые связаны с какими-то потусторонними мирами, и у которых есть наставник из того мира, который mm -hmm. не видим, который их ведет, тогда возникает вопрос, если этот наставник через астролога передает эти гороскопы, вопрос, когда мы это читаем, под влияние кого мы попадаем, это тоже вопрос. Серьезный. Ну, и у меня такие запитания. Ось навіть спираючись на цей гороскоп, який Олег мені прочитав, так і я читав в інші. Мені було цікаво співставити поради. Там я читаю на мої, на мої, з порадами іншим. Вони між собою дуже подібні, можна перетасувати і так само підійде, так. Але мені от цікаво, ну хіба за загалом, коли я їх читаю, вони такі, от ці популярні гороскопи, вони такі мирні. Вони попереджують, будьте обережні там, в фінансових питаннях, зверніть увагу на стосунки, подивіться там в чомусь, вам треба більше звернути увагу там, навести порядок. Чи ще щось. Вони, як правило, такі позитивні. Ці гороскопи вони позитивні. Вони людей налаштовують на щось таке е, непогане. Чим це, чим це погано? В чому проблема? Вони ж якби людей на хорошу, навіть деяких читаєш, дуже багато дорогу направляють. Погано это тем, что у людей формируется понятие о судьбе, о роке, угу. в котором я уже, в принципе, ничего сделать не могу. Мне просто программируют на каждый день мои действия. Если я буду так делать, вот будет хорошо. Поэтому я лишаюсь понимания того, что все-таки свою судьбу формирую я. И неспроста в связи с этим астрология в основном процветала в моменты кризиса человечества, когда уже какая-то безысходная в человечестве возникала проблема, то людей формировали мышление, что это судьба, вы должны смириться, вот так пройти этот путь, и, и в общем-то, я могу сказать, что именно вот такие кризисы астрология процветала. И то, что мы… Я затронул идею, что астрология Астрология связана с дьяволом. Э, откуда я это беру? Все такие серьезные мрачные режимы, которые ставили человек, пытались поставить человека на колени, они были напрямую связаны с астрологией. А, вот это римская империя во времена своего кризиса второй первый век до нашей эры это кризис республики в римской империи как раз появились гороскопы о которых мы сегодня говорим, не появились в римской империи арабы 9 десятый век когда тоже был какой-то кризис человечества в арабском мире процветала астрология. она процветала в европе с 12 по 17 век перед средневичья но когда эпоха возрождения гуманизм наука стали в общем-то превалировать то астрология как бы отошла в тень. Но Первая, Вторая мировая война – это всплеск астрологии. И я могу сказать, что Гитлер, как личность, был очень серьезно связан с астрологией, с гороскопами. У него было тайное общество, такое оккультное, которое называлось «Туле», это австрийско-немецкое было такое общество, куда входили оккультисты, которые писали ему прогнозы. И Гитлер очень верил в прогнозы, и, в общем-то, многие свои предприятия он не делал, прежде чем он не услышал астрологических прогноза. То есть это говорит о том, что история чести говорит, что все темные силы, которые работали на разрушение, они непосредственно с этой наукой были связаны. Ну, Ненайбива, що за наука, да. Ну, ви знаєте, от послухавши вас, ну, я насправді втратив таке легковажне відношення mm -hmm. до астрології, тому що, ну, якось навіть страшно думати, що за цими речами є потусторонній якийсь духовний світ, і я якось так. Розумію, що він налаштований до мене аж ніяк не добре, не позитивно, а вороже. І в мене таке виникає питання, тим не менше, чому, чому як ви стверджуєте, в період от таких криз люди звертаються, і чому люди чому він сьогодні, ця астрологія, чому сьогодні вона така популярна? Сьогодні це дійсно це це масова така, скажімо. Залежність, я би навіть сказав, це люди до цього звертаються масово. Це не є якесь явище Одинок. од... одиноке. Та. Mm -hmm. Чому люди настільки захоплюються? Чому цими психологічний вещами? ефект такої популярності. Люди потребують цього да. джерела. Mm -hmm. Я думаю, тому що сама астрологія заповнює вакуум у тих людей, у яких немає віри в Бога. Я вот очень хотел бы обратить внимание на это. Само понятие астрология, оно как бы переводится «звезды говорят». На самом деле Библия, Священное Писание, и вы меня здесь представляли как человека, который непосредственно связан с религией, с верой, поэтому я и должен апеллировать как-то Священное Писание. Библия говорит, что Бог говорит. И звезды — это творение. Поэтому сам принцип астрологии поставить творение выше Творца. И так как большинство современного мира он секулярный, он не особенно верит в Бога. Вы знаете, даже я недавно услышал такую информацию, что в России 70, от 70 до 75% по социологическим опросам они причисляют себя к православию. Но когда у этих православных людей сделали опрос о вере в Бога, то всего лишь 30-40% верят в Бога. Даже те люди, которые представляют себя православными. И в это время неверия... Все равно у человека есть вакуум, который заполняется. И какие-то действительно потусторонние, как вы говорите, силы, мы знаем об этих силах, это духовные силы, они этот вакуум пытаются заполнить. Потому что астрология каким-то образом, она пытается веру человека поднять. Ну вот я проснулся с больной головой, не знаю, что у меня будет сегодня. И мне показывают, ты верь, вот если вот так, то все будет нормально, если ты вот это все обойдешь. То есть ноги хочется. Совершенно да. То есть астрология заменяет собою Бог. В древності люди вони обращались к Богу. Що мені делать. Тепер Бог не нужен. Я читаю от, газету і что що мені делать. діла. Ну, але тут таке да. питання виникає. І надежду вона дає какую-то надежду чоловіка. Да? Але таке питання виникає. Із Іс історія, от ви вказували на історичні дані, так і, і сьогодні. Читаючи різні оголошення, ми зараз от астрологія, але ми сюди включимо так гадання, mm. е, так різні ворожки, та mm. mm. наскільки це все переплетено з релігією, навіть з християнством молитва очі наш. знахарі Не, різні хрестики, вся атрибутика у них дуже це поширено mm. і вони використовують це все. І люди здається, якраз цьому тому і довіряють, що вони думають, що з цим тісно пов'язан пов'язаний Бог. Ви кажете, mm. що у людей проблема з вірою Бога. Може, вони якраз через там шукають. как раз mm -hmm. поединение с верой в Бога, и там они думают, что найдут это, это керівництво. Вы знаете, самое печальное, что действительно люди, которые причисляют себя даже к христианству, в общем-то, многие из них серьезно интересуются вот именно вот этими оккультными науками. Хотя само христианство и Библия это все осуждает. И, в общем-то, Православные священники осуждают, и это нужно признать, православная церковь осуждает занятия людей астрологии. Но тем не менее, те же православные, как мы говорили, во многом этим занимаются. Хотя Библия категорически... Поэтому предупреждала, что это мерзость. Поэтому, дорогие телезрители, все, кто какое-то отношение имеет к гадалкам, гадателям, кто когда-то был связан, я хочу вам прочитать и то, что Бог говорит об этом. Это второзаконие, это Ветхий Завет, Пятикнижие Моисеева, Второзаконие, 18 глава, из 9 текста. «Когда ты пойдешь в землю, которую дает тебе Господь, Бог твой, Тогда не научись делать мерзости, какие делали народы си, Не должен находиться у тебя проводящий сына своего или свой через огонь, прорицатель, гадатель, ворожея. Астрология – это своего рода гадание. Бог говорит, что это мерзок. Дальше мы читаем, ибо мерзок пред Господом всякий, делающий это, и за это мерзости Господь Бог твой изгоняет их от лица твоего. Поэтому я верю, что мы живем все-таки в христианской стране. И я думаю, что каждый житель нашей страны Украины во многом, это большинство христиан, хотели бы свою жизнь соединить с Господом нашим, с Иисусом Христом, с Богом. И если Библия говорит, что это мерзость, то я прошу вас, дорогие друзья, не обращаться к тем личностям, которые часто рекламируют себя как прорицатели, гадатели или предсказатели судьбы. Потому что, опять же говорю, это своего рода программирование, за которым стоит дьявол. И давая как будете надежду вам и и открывая перед вами дверь, и когда вы входите в эту дверь с надеждой, вы закончите разочарованием. И вот, дорогие мои друзья, которые берут у меня интервью, тут в начале читали, что далеко не все прогнозы то сбываются, а если не сбывается, то это ложь. А что стоит за ложью? Какие опасности? Об этом тоже стоит думать. Ну, О. я бы частенько час был в меня с этого с этого питання Багато людей, е, намагаючись отримати допомогу у Бога, Молячись, відвідуючи церкву, постячись Навіть вони приходять, особливо коли йде мова про здоров'я рідних, близьких, якісь серйозні проблеми, вони шукають. Проблема не вирішується, допомога не приходить, і люди в відчаї. Навіть являючись віруючими, звертаються, як їм здається, до останньої, ну і кажуть, хапаються будь-за що, за, mm -hmm. за соломинку, і йдуть до ворож, до, до ворошок, до гадалок, до е, якихось колдунів, і часто буває так, що вони там знаходять те, що вони шукають. Mm -hmm. Да, я думаю, потому что я думаю, что силы духовные, злые ангелы, которые во главе с сатаной, которые стоят за астрологией, я их иногда сравниваю с мафией знаете, очень сложно получить кредит в банке. В нормальном банке, вот сейчас Украина берет кредиты, потому что это сложно, потому что в банке есть условия. Серьезные вещи нужно. Нужно подкрывать предприятия, нужно в налоговую инспекцию ставиться на учет. То есть много трудностей. Отчеты давать, развивать структуру производства. Легче пойти взять деньги у мафии. Ну, я в мафии не состою, но тем не менее занимался полтора года тюремным служением. немножко и как там дают деньги. Там деньги взять легче. Но вопрос, куда эти деньги потом приведут и как их сложно потом по жизни, в кавычках, отрабатывать. Так и здесь. Дьявол, который стоит за всем этим, он привлекает людей вроде бы легкостью процесса. Конечно, когда мы приходим к Богу, Бог работает с нами серьезно. Если я заболел, Бог побуждает меня разобраться в моей болезни, что явилось причиной. И Для этого нужно начинать читать Библию. Может, это болезнь психологическая, может, это болезнь духовная, которая потом передается на физическое тело. То есть Бог, вот 58 глава Исаии, говорит о том, что чтобы получить исцеление, нужно серьезно провести над собой работу. Само слово молитва в еврейском языке лехит палель, оно обозначало работать над собой. Не каждый человек хочет работать над собой. Но когда мы приходим к астрологу или к гадателю, к какой то выражение, все легко. Какая-то вода, там что-то над ней пошепталось, меня побрызгали, что-то на мне нарисовали, какие-то знаки, я уже иду здоров. То есть дьявол, дьявол как получается. бы напуская болезнь, потому что Библия ага. говорит, дьявол автор болезни. Мы читаем книгу Иева, когда Иев был праведник, и дьявол говорил Богу, давай я за него возьмусь. Бог говорит, ну попробуй. И мы видим, дьявол напустил болезнь и на Иева, и на его э, родственников, и в общем-то серьезные вещи там были. То есть дьявол дает человеку болезнь с целью, чтобы потом человека легко привлечь. Угу. И он эту болезнь потом снимает, и человек думает, что все хорошо, забывая о том, что у той же мафии, когда мы берем у нее средства, а потом нужно серьезные проценты отрабатывать. И я знаю людей, которые когда-то угадали, как у Шептунов носили своих детей, у которых э, головка болела. И эти вышептывали, головка переставала болеть действием. Но потом в основном эти люди, когда 20-25 лет, они становятся наркоманами, алкоголиками. Я как пастор могу об этом сказать? Дьявол потом начинает качать проценты и дивиденды. Ага, вот в чем это. Тут интересно, для того, чтобы вот мне да. вызначиться, Е, які е, принципи використовувати, до кого мені можна йти, до кого мені не можна йти, є ж різні люди, які ну там варять чайок якийсь, дають якусь травичку, е, моляться молитвою, отче наш, ніяких заклинань, скажімо, нічого такого, якогось антихристиянського немає. От яким чином тут визначити, що м, чи можу я поруч із традиційним лікуванням, наприклад. Там mm -hmm. лікарями, чи може я звертатися до якихось таких людей? І чи, і чи ці всі люди однозначно вони всі від е, диявола, Чи вони все таки, чи серед них є якісь люди, які просто є там травниками і тому подібними? Ну тобто, як мені знайти визначити, що от з цією людиною не варто вести ніяких справ, а до цієї людини можна звернутися. Ну, дорогие друзья, у нас все-таки есть Библия, Священное Писание, которое является Словом Божьим. И Бог дает нам э, рекомендации на все случаи жизни. Вот в Библии написано, и иных Бог поставил в церкви. И тут написано, и также дал дары исцеления». Первое, человек, который исцеляет, написано по Библии, если он от Бога, он должен быть в церкви. Второй вопрос, в какой церкви? Опять же, в той церкви, о которой Библия говорит, в которой проповедуется и живет Слово Божье. Поэтому я думаю, что показатель важный этот. Бог дает в церкви дары исцеления, причем в церкви, которая признает Библию как единственный источник и критерий всех духовных вопросов, как учебник. То есть человек должен быть верующим. Верующим, причем верующим через Святое Письмо. И верующим в той церкви, яка это це Святое Письмо принимает как догму. Потому что конец Библии говорит о том, что не убавить, не прибавить к этому слову ничего нельзя. И это слово нигде не говорит о том, что исцеляет иконы. Это слово нигде не говорит о том, что исцеляет святая вода. Это слово говорит о том, что исцеляет Бог и его слово, которое нужно знать. Поэтому если мы хотим определиться и получить исцеление или какие-то решить свои проблемы, то нужно идти в церковь к людям, которые живут со Словом Божьим, которые это исцеляет по Библии Священному Писания. И я знаю много добрых, так сказать, в кавычках, людей, которые, как говорится, травники, все, но они не знают Священного Писания. Тогда возникает вопрос, какой силой они исцеляют и каким словом, потому что написано в Библии, не ходи к шептунам, они тоже что-то говорят, что-то шепчут, но от кого эти молитвы и все остальное, это тоже серьезный вопрос. Uh -huh. Uh -huh. И сама молитва Отче наш, она не исцеляет, исцеляет Бог, и это тоже очень важно нам понимать. Ну, я думаю, що ми можемо завершувати на цьому нашу програму. Багато цікавого ми довідалися, але м, розуміємо те, що можливо нам ще з вами потрібно буде зустрітися, тому що тема передачі була цікавою. І тому Сергій Борисович, можливо, ми вас ще на нашу програму запросимо. Я буду очень вам благодарен і благодарен телезрителям, які все це слушали і хочу в конце все таки призвати нас к Богу, к священному писанню. І я вам скажу, що в церкві очі много іселені населення від Бога, від слова Божого, і лучше получить Боже благословення, чем вийти в ту дверь, за якою ми не знаємо, що знаходиться далі. Дякую. Дякую. Ну, ми хочемо побажати глядачам, щоб ви не помилилися, як кажуть, з тими дверима, про які говорив пан Сергій. Щоб ви направляли саме кроки туди, де ви дійсно отримаєте ту допомогу, яка можна ховати на дійсності від Бога. Ми бажаємо вам бути здоровими, щасливими, і мабуть, все таки не вартує довіряти астрологічним прогнозам. Бажаємо, щоб ваші проблеми вирішилися з Божої допомогою і можливо, ми чимось цьому допоможемо. До побачення щаслива, що mm -hmm. добро виставити.